расскажите нам, пожалуйста, все-таки, что, с вашей точки зрения, происходит в Казахстане в настоящее время, и почему все-таки вслед за обвинениями, выдвинутыми против Виктора Вячеславовича, в том числе появились обвинения против вас, Лейла Калибековна? В чем причина этого? Что за история вообще с этими обвинениями? Из средств массовой информации мы узнали, что швейцарские власти отказали за недостаточностью или из-за неубедительности предоставленного досье казахстанской власти. То есть и непосредственно на вас они никогда не выходили, никогда не предъявляли вам никаких обвинений, я так понимаю. Это все происходит за вашими, так скажем, за вашими спинами, да? То есть все эти действия. Ну, для меня вообще-то как бы было понятно, со стороны всегда было понятно, были понятны эти эмоции, это, так сказать, желание демонстрировать свои мышцы, мускулы, так сказать, продемонстрировать всему Казахстану, как власть может распространять свое влияние за рубеж, как оно может, так сказать, неугодных режиму людей наказывать. И поэтому мы предполагали, что что-то может предприниматься. Естественно, понимали, что это, так сказать, нас не будут информировать, для нас будут, значит, они готовить фактор неожиданности. И поэтому все делалось в полном секрете, и мы все узнаем благодаря средствам массовой информации. А может быть, вот это новый поворот во всей этой истории связан с тем, что власть считает, что вы более уязвимы для обвинений, так скажем, и для последующей, например, решения там, просьбы об экстрадиции там, и так далее, по сравнению с Виктором Вячеславовичем? Я думаю, что если бы власть думала, вообще обладала таким качеством, она бы, так сказать, не предпринимала бы таких действий, потому что, вот, я думаю, начиная со случая Рахата Алиева, когда на эмоциях были предприняты какие-то совершенно дискредитирующие и формирующие, так сказать, неприглядный имидж Казахстана, вот эти действия, они были спонтанные, они были эмоциональные, и мы еще жили в Казахстане, и меня даже тогда удивлял вот этот вот факт, что семейный конфликт, он сугубо семейный конфликт, приобрел такое международное, значит, звучание. Поэтому в отношении нас это, так сказать, тоже уже на сценарии, он повторяется. Значит, есть желание наказать, есть желание навредить. Власть, используя государственные средства, государственный бюджет, время, так сказать, государственных служащих, значит, все это, значит, направляет на то, чтобы удовлетворить, значит, чье-то желание. Ну, мы знаем кого, естественно. Вот. Но смысла во всем этом нету, и здесь на Западе, мне кажется, все это прекрасно понимают. Я не знаю, для чего это делается, потому что это только, так сказать, это же бумеранг, абсолютный бумеранг, и остается только наблюдать, и мы наблюдаем, как власть, значит, что власть предпринимает, и как события развиваются. Нам остается, как и вам, наблюдать за всем этим. Вам не кажется, то есть мое такое вот предположение после вашего ответа, что кто-то просто пытается даже на таком довольно важном участке деятельности для политической власти Казахстана просто демонстрировать какую-то свою работу? Ведь это же свойственно для подобного рода таких вот авторитарных режимов, когда чиновникам очень важно показать, что мы, условно говоря, пахали. И вот предъявляются эти обвинения, требуется там, и чтобы можно было положить, да, мы работаем над этим вопросом, а то, что со стороны это выглядит смешно и неуклюже, нелепо, я бы даже сказал, в общем, мало кто волнуется. Ну, конечно, ведь на самом деле это бьет по президенту Казахстана. Почему? Потому что есть такая закономерность.
накапливается некая критическая такая масса. Вот, допустим, я бы хотела, в свою очередь, задать вопрос. Что получается, вот если говорить обо мне? Я, человек, который присутствует, в бизнесе Казахстана с 1990 года, за все эти годы не могла заработать на приличную жизнь, а получается, более эффективными менеджерами были Дарига Назарбаева, Динара Кулебаева, Алия Назарбаева и внуки, вот, допустим, Нурали, да, который, я тоже читаю вот информацию и знаю, что в казахстанский ФОПС вошли все члены практически семьи лидера нации. Если от меня требуется предоставление источников доходов и происхождения денег, то я лично готова представить, и я уже давно представила швейцарским соответствующим органам всю информацию, все этой информации располагают. Я стараюсь в своей ситуации быть предельно прозрачной. Что касается моих претензий, я бы хотела, чтобы семья Назарбаевых ответила мне тем же. Показала бы все источники происхождения их средств, их аффилированных компаний. Ведь это же так несложно. Сейчас это очень хорошо все прослеживается в интернете. Поэтому, если ответить на ваш вопрос, если хотят сейчас обвинение к Виктору Вячеславовичу построить, увязать вот в эту такую преступную группу и построить, так сказать, все это обвинение на моей деятельности, то, так сказать, некуда девать государственных денег, нет других проблем, пусть стараются. Будем действовать в рамках, так сказать, тех законов, которые, на территории которых мы, официально присутствуем, зарегистрированы, официально пересекли границу Казахстана, официально, в 2007 году приехали в Швейцарию, официально получили, право на жизнь. Виктор Вячеславович, у меня такой к вам вопрос. Вы, безусловно, знаете, мягко говоря, не понаслышке, как работает государственная машина Казахстана на самом-самом ее верху. Вы видели, как она работает, вы участвовали в ее работе. Вот вы не могли бы попробовать воспроизвести логику действий, логику решений вот этой верхушки правительственной вот в этом самом иске? Вот. Для того, чтобы мы могли ее как-то оценить, мы попытаться ее как-то реконструировать изначально. Алексей, судя по тому, что сегодня происходит в Казахстане, по той информации, которую мы имеем из средств массовой информации, я понимаю так, что в очередной раз глава государства дал поручение силовым структурам Республики Казахстан найти какой-то компромат на супругу Лейлу Храпунову и принять все необходимые меры для того, чтобы можно было применить санкции к нам двоим. Как вы думаете, вот эта вот самая формулировка, так или как скажем правильнее, переформулирование задачи, поставленной Акардой, в организованную преступную группировку, оно как-то может большее влияние оказать на логику действий правоохранительных органов уже в Швейцарии? Или это вот все как-то вот... Как это все выглядит с точки зрения уже самой швейцарской системы? На что они надеются? Что ОПГ произведет большее впечатление на власти Швейцарии? И они поторопятся с выдачей? Или как вот это оценить? Мне кажется, Алексей, они уже ни на что не надеются. Они просто хотят как можно больше нагадить. Вот другого слова не подходит. Они рассчитывают на какую-то поддержку. Возможно, у них есть здесь тоже свои связи, свои адвокаты. Они нанимают частных детективов. И они рассчитывают, что они смогут каким-то образом быть убедительны, и, заручившись определенной какой-то, возможной поддержкой, на первом этапе хотя бы блокировать
те счета, которые могут быть у меня. Вот, так сказать, естественно, швейцарские власти все равно рано или поздно разберутся. Они прекрасно понимают, что уже наверняка, значит, спецслужбы Казахстана знают, что и уверены, что никаких нарушений нету, что денег, которые они нам постоянно в течение последних лет как бы инкриминируют, нет, никогда не было. И в связи с этим они просто рассчитывают, они, знаете, так это, играются. Вы правильно сказали, что в этом еще и заинтересована, так сказать, бюрократия. Она почему заинтересована? Во-первых, бюджеты, зарубежные командировки. На протяжении, вот особенно последних 2 лет, мы постоянно видим вокруг себя активизацию время от времени. Ну, приехать не в самую бедную страну, значит, съездить за счет государства, значит, почему бы нет? Любой чиновник с радостью, значит, отработает эти деньги. Поэтому все это будет, естественно, заинтересованными спецслужбами раскручиваться. Они будут докладывать, что не работают, что возможны какие-то шансы есть. И они, так сказать, будут, так сказать, на этом паразитировать. Ну и, так сказать, ну а что? Ну и пусть. Остается только радоваться за них. Что касается, значит, нашей ситуации, я думаю, что это нас только взбадривает, это влияет на нашу форму, так сказать. И я считаю, что нам нужно просто набирать эту форму и делать свою общественно-политическую активность. И, в принципе, я в этом вижу уже некую такую, знаете, миссию, потому что на самом деле, когда происходит такая вот, знаете, как бы распущенность, вот такая политическая вот коррупция. Вот вы сейчас упомянули такой фактор, действительно мне показалось очень важным, как фактор реакции или даже, так скажем, фактор мести. В связи с этим, вот помимо появления сайта вашего, Илеева Калибековна, в интернете также появилась вот эта самая знаменитая, произведшая такой взрыв, прослушка. Прослушка разговора Виктора Вячеславовича и Аслана Мусина. Вот. И после чего, мы сейчас не говорим в результате, но после чего Аслан Мусин покинул пост руководителя администрации президента. Вот эти два события могут быть связаны через вот эту вот месть или вот реакцию? Это скорее, наверное, к Виктору Вячеславовичу вопрос. Алексей, я могу сказать одно, что все силовые ведомства Республики Казахстан настолько солидарны друг с другом, что малейшее какое-то, так сказать, высказывание против той или иной структуры моментально находит отражение в действиях всех силовых структур. Буквально всех. И вы правильно усматриваете этот момент, что в данной ситуации конкретно это реакция режима власти Республики Казахстан на то, что произошло в эфире и на страницах прессы. Но это свобода слова. То, за что сегодня весь мир борется и указывает, что необходимо добиваться во всех государствах, чтобы не попирались права человека и была свобода слова. Поэтому в данной ситуации я твердо убежден, что вот этот сайт, который Лейла выпустила и где показала конкретно, как она трудилась, работала и как она зарабатывала нелегко этот капитал, который сегодня вдруг становится объектом внимания повышенного и, мало того, значит, становится предметом следственных действий по отношению к той деятельности, которую вела Лейла в Казахстане. Поэтому не исключаю, что в связи с тем, может быть, и повлияло то, что эта прослушка, которая появилась в эфире,
как последняя капля, которая переполнила чашу, и господин Мусин переместился в другое место службы. А реакция тут же последовала в отношении того, кто внес это возмущение, казалось бы, установив систему, так сказать, противовесов Республики Казахстан. В рамках этой вот общей такой теории эскалации событий политической направленности, которые сейчас происходят в Казахстане, у меня невольно возникает вопрос о том, как далеко эта эскалация может зайти, потому что, опять же, учитывая опыт 30-х годов, мы увидели просто невероятные, фантастические формулировки. И вот зачатки этих формулировок я уже вижу, в частности, вот в этом появлении вот этой вот такого новояза, что ли, в законодательстве, типа семейная преступная группировка. Это звучит уже как-то прямо пугающе, по большому счету. Не с точки зрения объекта, а с точки зрения субъекта, то есть того, кто эти формулировки, так скажем, делает. Вот так вот. Вы знаете, Алексей, вот если вы уже затронули тему репрессий, то, видите, если мы обратимся к 1937 году, то там, говорили, враг народа, жена врага народа, дети врага народа, да? А здесь уже решили, так сказать, объединять по-другому. То есть это модернизация некая, это эволюционные какие-то процессы в диктаторских режимах. Время меняется, диктаторы меняются, и применяемые ими репрессии, стиль репрессий, он тоже меняется. Вот как я это вижу. Сейчас это личный враг лидера нации. Да? Трудно же сказать, личный враг невозможно практически сейчас, в отсутствии каких-то военных действий, делать формулировки в отношении, допустим, применительно к нашей семье, что мы враги народа. Да? Легче сформулировать, что мы совершили непонятно что, да? То есть, и, власть хочет, вы знаете, большей крови, чтобы, вот как нам было сказано, бить будем так, чтобы корчились от боли, и по детям в том числе. Вот лично мне это было сказано. Я хочу сказать, поэтому появляется подзаказ, исполняется вот это законотворчество, да, такое, делается семейная группа, в которую просто вот как во времена 1937 года, загоняется, основной виновник, его вся семья, близкие родственники, дети, и уничтожается, только уже с применением современных технологий в наше время. Почему нет? То есть, если процитировать, кстати, одно из интервью, которое произошло в вашем эфире, в частности, по-моему, с Гарри Каспаровым, там, он очень хорошо сказал, что наше время, оно характерно тем, что диктаторы хотят, брать пример и править, как, допустим, Сталин. Жить они хотят, как Билл Гейтс, даже не как Билл Гейтс, потому что это скромный человек, как, допустим, Рокфеллер, пышно, богато, летая на частных самолетах, имея яхты. При этом для них мы должны воспринимать это как норму. Их дети находятся официально в Фобсе с миллиардами собственных капиталов, то есть не успели родиться уже, миллиардеры. А люди труда, да, допустим, действуя, казалось бы, в условиях провозглашенных и закрепленных Конституцией Республики Казахстан, в демократическом государстве с рыночной формой экономики, в правовом поле, выполняя все, нормы и, соблюдая все законы, вдруг по истечению какого-то количества лет, по желанию воли чьей-то,
значит, становится вдруг организованной преступной группой. Может быть, власть просто в какой-то момент утратила какие-то возможности для себя по разным причинам, веру в то, что они смогут с вами как-то договориться, и теперь уже решили на полную машину попытаться хотя бы включить вот это вот преследование. Может быть, это часть какого-то давления на вас, которое осуществляется. Вообще, осуществляется ли на вас сейчас какое-то давление? Ну, на нас действительно уже в течение 5 лет оказывается давление. Значит, нам наносится материальный ущерб. И, значит, был нанесен еще на территории Казахстана, когда мы жили, был ущерб нанесен моему бизнесу. Но, в частности, я сама вот была удивлена и прочитала из средств массовой информации здесь, в Швейцарии уже будучи, что когда Динара Кулебаева приобрела виллу в Аньере, это как бы район Женевы, приобрела виллу почти за 75 миллионов франков, ни в кредит, ни ипотека, значит, за полную стоимость. И там были продемонстрированы, было проведено журналистское расследование, потому что в Швейцарии как любая сделка, она публична и появляется в торговом реестре. И вот в тот день, когда в торговом реестре появилась Динара Кулебаева как собственница такой шикарной, дорогой виллы, это взорвало рынок Женевы, и журналисты сразу же, конечно, не могли не отреагировать. И я вот не самая первая, кстати, но так как узнала из швейцарской прессы и, значит, об этой покупке. И там, значит, был представлен ее перми, то есть вид на жительство в Швейцарии. Меня удивила такая информация, что, оказывается, Динара Кулебаева является сотрудницей, экономистом, значит, такой компании «Вилет». Да, я помню эту информацию, да, действительно, да. Это именно так и было. Ну, я хочу сказать, что компания «Вилет» – это аббревиатура членов моей семьи, и я, создавая, значит, ювелирный бизнес, взяла, значит, первые имена имен, первые буквы имен, значит, членов моей семьи, значит, это Виктор, Ильяс, Лейла, Эльвира и Даниэль, да, это, ну, так сказать, это нормальное мое желание, что, в общем-то, понятно всем в мире, это малый бизнес или средний бизнес, очень часто предприниматели, значит, применяют в названии компании семейную аббревиатуру. Вот эта аббревиатура появилась на страницах швейцарской газеты, и, оказывается, Динара Кулебаева работает в этой компании, которую когда-то рейдерским буквально способом у меня, значит, приобрели в Казахстане. Компании, аффилированные к Тимуру Кулебаеву. Но это долгая история, я не думаю, что нужно сейчас это рассказывать, но, значит, я поинтересовалась судьбой этой компании, этого бизнеса в Казахстане, и из интернета узнала, что оборот этих компаний, годовой оборот этих компаний, которые у меня просто, так сказать, захватили практически, значит, оказывая давление на меня в 2003 году, значит, заплатив мне какие-то копейки мифические, да, потому что в то время, если казахстанцы помнят, очень сильное было давление на Виктора Вячеславовича в средствах массовой информации, принадлежащих Кулебаевым, значит, с целью вот отнять этот бизнес. И теперь, вот понимаете, вот это семейный бумеранг, видимо, Кулебаевых. Вот это, значит, Перми с указанием должности в компании «Вилет» Динары Кулебаевой, это очевидный факт. Это очевидный факт. Вот вы говорите, чувствуем ли мы себя уверенно.
Но я чувствую себя достаточно уверенно. Чем больше будет, так сказать, дальше будет идти расследование, тем больше, я надеюсь, будут скрываться вот такие факты. И, значит, наверное, есть у Динары Кулебаевой, значит, по которой еще нет, значит, не применяется закон, значит, по организованной преступной семейной группе, как в отношении меня, она, будучи 1963 года рождения, намного моложе меня, она сумела заработать каким-то образом в Казахстане, видимо, независимо от своего собственного отца, президента Казахстана, такие огромные деньги. Она может позволить себе, в отличие от меня, не покупать на ипотеку, а купить за полную стоимость такую виллу, претендовать, что она, значит, честно это заработала за свою трудовую деятельность. И вот я думаю, что дискуссия будет интересной. Поэтому я не понимаю, во что, какую цель, мне логика непонятна казахстанской власти, какую цель она преследует, на что она рассчитывает. Но в любом случае, так как мы являемся официальными резидентами в Швейцарской конфедерации, я думаю, что суды будут проходить на территории, если они даже и будут, они будут проходить на территории Швейцарской конфедерации. И вот здесь, в отличие судов, которые проходят в Жанаузене, в Западном Казахстане, мы-то сможем защищать себя, я надеюсь, говорить правду, и наши права не будут ущемляться таким образом, как они сегодня ущемляются на территории Казахстана. Лила Калибековна, как вот вы считаете, у меня может быть какой-то эффект дежавю, но ведь в свое время уже был такой эпизод, когда попытки по обвинению бывшего премьер-министра Казахстана Кожегельдина и поиском знаменитых миллионов закончились Казахгейтом. Вот сейчас мы снова видим ситуацию, когда семья президента Казахстана пытается обвинить вас, и явно здесь замелькали фирмы, которые могут прежде всего ударить по репутации членов этой семьи. Вот как вы можете объяснить вот такой вот факт? Зачем они решили, ну скажем, открыть здесь преследование? Ведь им же придется объяснять это все правоохранительным органам Швейцарии. Что за фирма, почему, как, это же в том числе касается и их собственности в данном случае уже. Ну вот, конечно, вот, Казахгейт их мало чему, видимо, научил, и поэтому, значит, они наступили, значит, опять же на те же грабли, и в Швейцарии были заблокированы счета Тимура Кулебаева с этими пресловутыми 600 миллионами долларов, значит, отмытых денег. И этот процесс, ну, как я не знаю конкретно, но я слышу и читаю в прессе, что он как-то идет. Мало того, что здесь неоднократно поднимался вопрос о 100 миллионов, значит, денег, которые, значит, долларов, которые держались на имя Саулет Левлесовой. Значит, это сумма, которая полученная за продажу государственной телерадиокомпании. Значит, получается, вот совершенно недавно, я детали опять-таки не знаю, но Женева не такой большой город, прошла информация о том, что, значит, начато дело по счетам дочерей президента Каримова, значит, и заблокированы какие-то счета. И швейцарское правосудие, когда, значит, блокировало эти счета, оно вообще решило поступить еще более умно, оно просто заблокировало счета всех представителей Узбекистана. Вот сейчас очень сильно муссируется в Швейцарии разговор о том, что возможно точно так же
значит, в силу того, что нарастает такая активность, как вы говорите, значит, финансовой полиции Казахстана в отношении нас, ну, такие разные прогнозы существуют. И я вот недавно в одной из на одной встрече, значит, услышала предположение швейцарцев, что возможно ожидать блокировку всех счетов казахстанских. Но, значит, тут же, значит, была такая свидетельница такой дискуссии, когда кто-то сказал, ну, в общем-то, мы слышали, что семья Назарбаевых свои деньги уже из Швейцарии вывела. Вот, и назывались страны, в которые, возможно, они перевели свои средства, поэтому, значит, финансовая полиция дана отмашка действовать смело, ну и, в общем-то, без оглядки. Поэтому можно строить различные предположения, но действует, посмотрим, будем наблюдать. Вы наблюдаете, и мы точно так же наблюдаем, что в отношении нас происходит, потому что мы, в общем-то, нас не ставят в курс, все это происходит за нашей спиной. Трудно предположить, действия настолько, на наш взгляд, носят эмоциональный какой-то характер, спонтанный, непродуманный, эмоциональный, что кажется, или это глупость, или это, так сказать, лишь бы уже все равно. Вот все равно. В принципе, вот тот факт, что меня в итоге значит, я пострадала за свободу слова, буквально не прошло 5 дней после выхода моего сайта, меня вначале объявили в розыск на портале финансовой полиции. 1 числа меня уже, значит, объявили в международный розыск по линии Интерпола. Но в данном случае, видите, даже смешно расстраиваться. По большому счету, вот вы подняли вопрос Казахгейта, но если мы посмотрим, значит, в архивах, то кто был первым размещен, значит, в Интерполе, и не казахстанской стороной, а в международный розыск именно швейцарской властью, это была семья Назарбаевых, Кулебаевых и Тасмагамбетовых по делу Казахгейта. Так что, значит, компания у меня неплохая. Да, но вот меня немножко пугает такая эскалация всех этих событий, вот, потому что неизбежно приходит на ум аналогия с 30-ми годами, когда, в общем-то, череда дел, которая была открыта, и преследований, репрессий против сначала отдаленных людей к семье, ну, то есть к коммунистической партии того времени, а затем уже начали в расход пускать всех, кто когда-либо имел непосредственное уже отношение, не разбираясь в том, какую степень вины или там еще какие события вели к этим репрессиям. И в итоге получилась такая, грубо говоря, каша-мала, которая говорила о крайней неэффективности, в том числе власти. И вот сейчас я вижу такое вот какое-то неупорядоченное движение, какие-то решения странные, сумбурные, объявление в розыск. Это что-то говорит о природе власти сейчас, об эволюции самой власти в Казахстане. Вот этот вопрос у меня уже может быть к Виктору Вячеславовичу, как вот с этой точки зрения он на это смотрит. Алексей, вы абсолютно правильно подметили. И я даже чуть-чуть поглубже смотрю. В те 30-е годы было дело врачей. В Казахстане повторили дело врачей. Министр был посажен в тюрьму. В Советском Союзе было дело судей. В Казахстане повторили дело судей. Единственное, меняются времена, меняются схемы, меняются действующие лица, которые занимаются этими делами, меняются диктаторы, идет какой-то эволюционный путь развития и находят новые пути. Вы правильно подметили, что сейчас объявление в розыск и все, что с этим связано, тогда в Советском Союзе не объявляли в розыск. Мужчины, враги народа, ехали в Воркуту, женщины ехали в Казахстан, в Алжир,
Акмолинский лагерь жен изменников Родины. Дети шли в специальные интернаты для детей врагов народа. Примерно такая же ситуация сегодня в Казахстане. Вы посмотрите, что творится, сколько людей привлечено к ответственности, сколько судеб сломано. И все это сфабрикованные дела, которые продолжают расти, как грибы после дождя. То же самое и поступает с нами. Посмотрите, я вспоминаю суд Кожегельдина. Даже адвоката дали своего, который якобы защищал интересы Кожегельдина. Такая же ситуация происходит и сегодня, как я понимаю, и с нашей семьей. Никто официально к нам не обращался, никто нам не известил о том, что против нас возбуждены уголовные дела по официальной линии. Только из средств массовой информации господина Назарбаева мы узнаем о тех или иных делах, которые кто-то якобы открывает. Значит, никакие официальные, так сказать, мероприятия, следственные действия не проводятся, к нам никто не обращается, хотя, в принципе, если было бы желание, могли бы приехать и опросить нас, получить наше мнение. Видимо, режим или власть боится чего-то. Я даже допускаю, чего она боится. Лела правильно сказала. Есть заинтересованное лицо, глава государства, который пригласил к себе руководителей силовых структур и дал команду. Вот конкретно дал команду. Как хотите, отработайте все вопросы и достаньте Храпунова, привезите сюда, в Казахстан, и здесь будем с ним разбираться. А как уже они будут фабриковать дела и как будут вести свою работу, уже каждый изощряется так, как хочет и как может. Поэтому никакой социальной справедливости, беспристрастности, правосудия в Казахстане не может быть и речи. Аналогия, как вы сказали, с Советским Союзом 30-х годов современного Казахстана, она воочию видна невооруженным глазом. Спасибо вам большое за очень интересное интервью, Лейла Калибековна. Спасибо большое, Виктор Вячеславович. Я надеюсь, мы будем держать наших телезрителей в курсе развития событий, если оно последует, я имею в виду прежде всего со стороны Казахстана. Спасибо вам огромное. Вот спасибо, Алексей.